утром начинается с поклевки. Первая рыба с какой-то корягой. Вот такая. Я не буду мелкую брать. Если будет побольше клевать, буду брать побольше. Вода теплая, рыба тоже. Закинула 2 удочки. Возможно, будут некоторые проблемы с вываживанием, потому что там кувшинки. Но будем надеяться, что этих проблем не будет. Только закинула, буквально 2 минуты прошло. И клюнул небольшой подлещик. Этого выпускаю, перезакидываю и ждем дальше. Ждем чего-нибудь покрупнее. Сейчас вот сюда еще хочу одну удочку поставить. Там как раз место для одной удочки. Поклевка. Ну, наконец-то. Первый типа лещ. И то подлещ. А схватил он. Во. Нормально, да? Клюет. В общем, из-за того, что здесь кувшинки,
Одна удочка вроде бы более-менее проходит, а вторая прям в кувшинках, и вся рыба всходит. Прям там. Будь то маленькая, будь то большая. В общем, сейчас сюда поставлю фидерный монтаж, он будет хотя бы над водой идти, и более вероятно, что вытащу рыбу. А так, конечно, по-хорошему там все оборвать бы. Стараюсь не форсировать события. Ну, смотрите, как она клюет. Почему-то не в рот. То за нос, то за губу, но никак не в рот. За ноздрю. Единственное место, похоже, осталось, где клюет лещ. Всегда. Поклевочка хорошая. Главное, чтобы не сошел. В самый неподходящий момент, как обычно, села камера, не знаю на каком моменте, но, в общем, была поклевка, и вот такой подлещик еще один клюнул. Не понимаю, кто это дергает, наверное, мелочь какая-то.
Думаю, надо убирать опарыша и просто пенопласт насаживать. А то мелочи что-то здесь прям совсем развелось. Никогда не было. Здесь всегда клевал только мирный подлещик. И все. А сейчас вон какая петрушка. От мала до велика. Но велика нам пока не поймать не удалось. Все-таки шатаешь ты, да? Опа! Отличная рыба. Иди сюда. Там расчищают себе места люди. И здесь, в принципе, все расчищено. Здесь было все заросшее. Ну хорошо, молодцы. Это прям радует. Так, сейчас рыбку отпустим. В садочек. В нашем полку прибыло. Если бы вот такой подлещик клевал раз в полчаса, раз в 15 минут, вообще было бы замечательно. Солнышко встает. Время, наверное, уже может 7, пол-8. Погода просыпается, а то приехала, прям солнышка еще не было. Я была сонная. А сейчас и природа проснулась, и рыба клюет, и я проснулась. Там периодически вдалеке прыгает рыба, как дельфин. Не знаю, кто это, жерех или еще, может, кто-то. Фидер, кстати, молчит. Надо попробовать его тоже перекинуть. Сейчас будет. Есть рыба. Главное, чтобы не сошла. Будем руки качать. Или рыбу качать. Выкачивать. Это просто праздник какой-то. Ну, красота. Я перестала опарыша одевать на крючок. И вот стали побольше лещи клевать. И мелочь вроде бы как не клюет.
Ты летящий вдаль. Да. О! Это просто праздник какой-то. Провис. О. Есть рыба. Он пришел послушать музыку. Я только перекусила, съела йогурт с булочкой. И сразу рыба клюнула. Ой, на соседнюю клюет. Бежим туда. Что у нас здесь? Зацеп. Что там последний? Не знаю. Я, честно говоря, как будто бы их оттуда выдираю, потому что там или бровка какая-то, или бревно какое-то, прям каждое вываживание рыбы какое-то прям борьба какая-то, честно говоря.
Есть контакт. Небольшой, но тоже пойдет. Оторвала сейчас еще одну кормушку. Третья. Перевязала. Сейчас связала из того, что было, перевязала сюда. Надо теперь на ту удочку что-то придумать. Просто картины Репина приплыли. У меня тут место вообще отличное. Деревья не мешают, но кувшинки и что-то там на дне. Тут раньше стояла баржа, и может быть там какие-то троса или еще что-то. В общем, и постоянно цепляется. Там рыбак стоит. Он закидывает и постоянно кидает в деревья. Лазит, что-то пилит. Ой, я не могу. Такая рыбалка. Я борюсь в воде с зацепами, а он на деревьях. Так и ловим. Есть контакт. Клюет где-то примерно раз в 15-20 минут. Это, конечно, классно. Но кормушки оставлять вообще не классно. Сейчас там у меня еще есть одна последняя на 40 грамм. Вот я сейчас ее сделаю, и все. Больше у меня вообще ничего нет. Не знаю, что я дальше буду. О, клюет уже. Ого, прям сразу клюнуло.
это я понимаю, рыбалка. Вот это рыбалка, так рыбалка. Прямо напротив меня на лодке троллингуют, и случилась поклевка. Сейчас посмотрим, вытащит кого-нибудь или нет. Пока непонятно, есть там кто-то или нет. Один человек мотает, второй стоит, держит подсачка. Точнее, сидит. Ну, там плескалась рыба такая хорошая. Слышно и видно было. Что мотает. И никого. Но была поклевка. Ладно, все, я закидываю вторую удочку. Сейчас они маленько уплывут. Тут у пенечка, кто-то, видать, недавно спилил, растет белый гриб. Такой хорошенький прям. Тверденький. Класс. Не буду срывать его, мне он не нужен. Может быть, кто-нибудь будет здесь отдыхать. Сорвет и сварит супчик. Это не рыбалка, а просто какое-то испытание. Время 9, 10 час. Я еще даже ни разу не присела. Я то перевязываю, то перекидываю, то еще что-нибудь, то прикормку развожу. И все вот это вот в движухе, и все вот это вот все клюет, все. Такого давно не было, честно говоря. Ну хорошо, когда так. Пускай лучше так, чем не клюет или мелочь клюет. Плохо, конечно, то, что 3 кормушки оторвала. Но да ладно, это все поправимо. Сейчас пока небольшое затишье. Маленько надо порядок привести, и, может быть, даже присесть, отдохнуть. Вон на берегу здесь краса. Может быть, в воде что-то подобное. Ну, либо бревна какие-нибудь коряги.
там что-то клюет. Есть. Небольшой, но пока кинем его в садок. Здесь что-то тоже дергало. Блин, здесь провис. Сейчас посмотрим, что тут. Сразу клюет прям. Закончилась очередная порция прикормки. Там осталось у меня еще полпачки. Сейчас развожу и долавливаю полпачки. Больше у меня нету. Буду собираться. Я думаю, что фидер можно выматывать без толку. Это все без толку. В принципе, можно вообще на одну удочку ловить. Вполне хватает. Я даже с двумя не успеваю.
контакт. Ну что, я оторвала еще одну кормушку. Нашла вот такую какую-то древнюю, я даже не помню, когда и зачем я ее покупала. Нашла капроновую веревку, надеюсь, она не порвется. Связала 2 поводка, колечко. Сейчас, в общем, попробую. Не знаю, что из этого получится. Это все, что у меня осталось. Сейчас буду пробовать. Там как будто бы что-то острое, что-то перетирает, и она через зацеп, в общем, там что-то рвется. Не знаю что. В общем, все, что у меня было, осталось там. Здесь больше, естественно, я ловить не буду. Но раз уж сейчас я ловлю, надо долавливать. Она, кстати говоря, с крылышками. Возможно, при вываживании будет подниматься. Посмотрим. Покупала вообще в каком-то магазине. Возможно, там не было, наверное, тех. Не помню, зачем я именно ее купила. Ну, купила. Все, пробуем. Время 11 час. Уже такая волна приличная. Начинает раздувать. Ну, сейчас, я думаю, час еще и хорош. Я уже что-то подустала. Лучше еще раз сюда приехать потом. Водоход называется «Огни большого города».
Время перекуса. Сейчас начнет рыбу клевать. Дома хранятся вот такие полуфабрикаты. Типа разогрел и все. Котлеты с картофелем. Пробовала всякие разные, но вот это больше похоже на что-то правдоподобное. Сейчас перекушу, а то что-то уже кушать хочется. Набегалась сегодня знатно. Рыба меня погоняла. Не грела на плите, просто положила на солнышко. Она абсолютно теплая. Нагрелась. Бегу. Небольшой. Отпущу такого. Вот так вот все это дело выглядит. Здесь сейчас второй пенопласт одену и пойду закидывать. Руки все черные уже от прикормки. Название говорить не буду, кто знает, тот знает. Вообще не отмываются. Чернота. Здесь были поклевки. Хочу вымотать, посмотреть, как выматывается эта кормушка и вообще, что там происходит. Ой, там даже рыба есть. Во. Он, наверное, просто устал дергать. Вверх, конечно, ее не поднимала. Шла, как обычно. Не знаю, посмотрим. Но она, в принципе, с рыбой шла. Ничего. Все то же самое, в общем-то.
еще оторву. На этот раз повезло. Густера. Первая. Но я ее отпущу. Мелкая. Ой. Вот это глупая. О, красавчик. Что-то опять какая-то мелочь поперла. Это опять густера. Так, мелочь нам не нужна. Так, ну что, промежуточный результат. Рыба клюет. Клюет активно. Ловлю на 2 удочки, даже не успеваю. Раздуло боковой ветер. Вот, но мне, в принципе, как бы уже особо не важно. У меня осталось прикормки на несколько забросов. Сейчас еще буквально несколько поклевок, наверное, и буду сворачиваться. Сейчас по итогу покажу, что удалось поймать, что удалось оторвать. 4, 5. 5? Я уже что-то забыла сколько. 4 или 5 кормушек. В итоге я оторвала. Осталось 2 последние. В общем, что-то там перетирает, потому что одну удочку достала. И видно, что плетенка, она прям вот перетертая. Я прям дернула, и она оторвалась. В общем, поэтому, скорее всего, все вот эти обрывы и были. Вот, что еще? Что еще? Сюда я однозначно вернусь. Еще половлю, если погода даст. Сегодня прям рыбалка удалась на славу. Давно так не ловила.
все какая-то мелочь, либо не клюет. Но здесь клюет всегда. Единственное, что не всегда сюда проехать можно из-за дождей. Движуха такая, очень много лодок, очень много волн. Главное, чтобы мой садок не уплыл с рыбой. Все, в общем, жду поклевки и ловлю рыбу, точнее долавливаю. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три. Вот такой вот результат. Сейчас взвешу все вместе. Посмотрим, сколько все это весит. И буду в пакет укладывать. Шесть 170. Видно? Видно. Ну что, вот такой получился сегодня результат. 6 килограмм за утро. Вполне себе достаточно. Более чем. Что может быть лучше утренней рыбалки на вещах? Так, надо все это сейчас не в пакет упаковать. Удочки молчат, наверное, уже с полчаса. Сейчас я соберусь уже и, наверное, буду выматывать и поеду домой. Все, всем пока, увидимся на рыбалках. Надеюсь, в скором времени.